Предатель, позор, кто тут предатель и кто тут опозорен? Он король, но он посылает своих подданных сражаться со мной. Не самостоятельно. Какая трусость. Принцесса тоже та еще штучка. Говорит, что любит меня и бросается зализывать раны отца. Место моих, типичная папина дочка. Даже моя собственная семья считает меня предателем. Я теперь действительно бродяга. Оба прайда отвергли меня, и я никто. Наверное, это судьба. Всю мою жизнь я проходила обучение, а теперь я встал в тупик. И кажется, я сам только что отвергнул других львов. Теперь только я остался на своей стороне. Другого пути нет. Мне остается идти по нему, но путь ведет вниз. Все кончено. Нет, больше я не продолжу это мелкое восстание против моей собственной судьбы. Шрам, может быть, ты мне не отец, но ты все еще часть меня. Ха, Симба был прав. Мы одно. Кого? Вот ты где? Принцесса, однако ты вовремя. Ты будешь прекрасным свидетелем моей судьбы в действии. Кого? Ты должен мне помочь. Аутсайдеры идут к скале предков. Мой отец собрал львицы, чтобы противостоять им. Мы должны сделать что-то. О, моя мать решила пойти на завоевание без ее драгоценного избранного. Что ж, это нормально. Шрам не нуждается мне, и я тоже. Что? Шрам? И ты? Кого? Что ты такое говоришь? Что я такое говорю? Мы больше не нуждаемся в помощи для нашей миссии. Он и я, мы одно. Нет, Кову, этого не может быть. Шрам умер. Ты можешь выбрать другой путь. Пожалуйста, я буду заботиться о тебе. Шрам, может быть, и умер, но он во мне живет. Он принял меня как собственного сына, когда мой отец бросил меня. Но так как ты утверждаешь, что любишь, у меня есть другой путь, я предлагаю бежать со мной. Мы создадим свой собственный прайд, убежим и никогда не вернемся. Что? Нет, Кову, мы не можем. Наше место, наше прайде. Тогда ты мне не нужны. Ты права в одном, принцесса. Мое место в моем прайде. Прайди таки, может быть, твой отец великий король, но его правление подходит к концу. Симба, ты наконец мой! У тебя есть шанс, Сира. Симба, как наследник Шрама, я бросаю тебе вызов. Что? Привет, Симба, скучал по мне. Ты! Это мой брат. Он все же вернулся к нам. Кову, я всегда знал, что ты выберешь путь Шрама. Но именно здесь твой путь закончится. Знаешь, моя сестра Витания задала очень хороший вопрос. Где же твоя наследница Дач? Киара! Кову, я клянусь духом моего отца. Если ты что-то сделал моей дочери, ты умрешь, как Шрам. Райт, отступаем. Почему ты позволила ему уйти? Я могла бы убить Симбу. Нет, я убью Симбу. Мы убьем Симбу. Шрам и я. Есть тебя. Ты на самом деле предатель. Как ты смеешь пойти против меня? Я сделаю из тебя того, кто ты сейчас. И мы считаем, что ты не нуждалась во мне. Значит, мы не нуждаемся в тебе. Мама! Мамочка! Нет! Кова, почему ты это сделал? Оставь ее, сестренка. Все лидеры одерживают взлет и падение. Сейчас и взлечу я, а Симба падет. Слушайте все, теперь я король Атленда. А с вашей помощью и земель Прайда. И вам будет интересно узнать, что я встретил новых друзей, которые могут нам в нашей последней битве...
Они ведь треть от наших врагов уже на скале предков, как резервный отряд. Поэтому мы должны спешить. Но судя по тому, какие потери потерпел Прайд Симбы во время первого боя, наши друзьям не составит проблем прикончить львиц. Наконец, мечта моего приемного отца воплотится. Привет, король Симба. Жаль, вы недолюбливаете собак. Мы посланы великим королем Кову, который обещал нам еду. И он, кстати, прибудет сюда через 5 минут. Кто-то такой, что посмел посягнуть на владение короля льва? Позвольте представиться. Мое имя Слаш. Я один из семерых сыновей Шларен. Я наследник собачьей стаи моего отца. И заключил союз с королем Кову. Теперь это наша скала. Что? Вы все дорого заплатите за игнорирование закона моего отца. За что наказывайте нас, Симба? Мы дикие собаки, но не совершали преступления. Просто мы следуем команде лучшего лидера. И с ним то, что и говори. Он уже здесь. Если у тебя есть еще претензии, то ты можешь ему высказать. Наконец-то, Симба, всю мою жизнь я проходил обучение, и теперь этого момента настал. Я отомщу за шрамы и стану законным королем. Никогда законы моего отца одержат верх. Серьезно? Законы твоего отца? Это те самые законы, которые ты не хотел следовать, когда я впервые появился здесь? Какой же вы лицемер, ваше величество! Хотя чего можно ожидать от льва, воспитанного ошибками природы? Шрам был убийцей, и ты такой же, Кову. Но, как я уже говорила, ты можешь следовать за идеей Шрама, а я буду следовать за идеей моего отца. Я не буду с тобой сражаться. Мне надо найти мою дочь. Твоя дочь мертва. Он лжет! Симба, не слушай его! Он не стоит уже! Ты убийца! Симба, нет! Да я обманом втянул старика бой. Он не сможет выиграть. Это момент моего триумфа. Шрам гордился бы мной. Что? Это солнечный свет? Я так долго проспала. Моя мордочка горит. О, нет. Мама и папа должны быть беспокоиться обо мне. Но Кову, ох, как он мог так поступить? Как он стал таким? Я думала, он любит меня. Что ж, ладно, если он хочет быть таким, то пусть так и будет. Может, мой папа прав насчет него. Но если он решил следовать своему плану, я должна успеть на битву. Я должна предупредить папу, пока не слишком поздно. Симба, нет, остановись, ты еще ранен. Стойте, вы знаете законы, если король принял вызов, никто не может ему помешать. Спасибо большое, Нала, за помощь. Я и забыл, что Симбу ранили во время атаки моей семьи. Я нашел твое слабое место. Наконец, моя миссия выполнена. Это было предрешено судьбой. О нет, ты не можешь этого сделать, я законный король. И ты прекрасно это знаешь. Но король ложным осудил невинного. Шрама ты тоже осудил ложно, как и меня. Шрам мой единственный союзник. Кову, остановись! Я тоже твой союзник! Я все еще люблю тебя! Кера, ты жива? Кера, беги! Уходи отсюда! Кера, беги, тут опасно! Пожалуйста, Кову, я пыталась остановить папу, когда он изгонял тебя. Он просто не послушал. Пожалуйста, я люблю тебя, но как я могу это делать, если ты не остановишься? Кера... Я есть сущий, и это все, что я есть. Но так как в тебе заговорила любовь ко мне, и ты проделала весь этот путь для того, чтобы мне признаться, я должен сказать, что тронут. Так,
Я должен признать, что твоя прекрасная дочь привлекает меня, Симба, поэтому я предлагаю тебе сделку. Я позволю тебе оставить трон в обмен на твою дочь. Она станет королевой в моем собственном праде. Что скажешь? Никогда! Я лучше умру, чем отдам ее тебе. Папа, нет! Что ж, хорошо, Симба. Ты сам этого захотел. Да здравствует король! Нет! Симба! Наконец-то монархия ушла. Навсегда потомки Шрама вернулись. Молодец, младший братец. Я знала, что ты это сделаешь. Ты освободил нас. Время наших страданий наконец-то закончилось. Молодец, сын. Помни, мы одно. И таким образом подошла к концу линии Махату. Король Симба был последним, и наступила новая эра. Мечта Шрама о равенстве всех видов, будь то лев, гиена или дикая собака, была приостановлена во время его смерти в возвращении Симбы. Но так как его было наследников Шрама, он продолжил дело своего отчима, подчиняясь своей темной сущности и исполняя пророчество, которое будет жить еще долгие годы.